Сегодня Сашенька будет показывать свои новые машинки. Hot Wheels, Aston Martin, Chilmil, Acura NSX, Daewoo и Aeropod. Саша будет играться. Залазь давай. Папа, ты тут. Тут. Папа, где вот я? Папа, где вот я? Ай. Ой. Дядя. Папа. А, пусть. А где папа? Папа. Папа, на, баба. По одной пускай, Саша. Папа? Да. А где? Папа? Ниня. Папа? Да. Его, на. Раскрыть надо, Саша? Да. Точно? Да. Красную машинку. Ой. Нет. Ой, биби. Опа. Ау. Ай, бананы. Ой, О, да. Саша, пускай по одной машинке. Ай, не могу. По чуть-чуть пускай. Аккуратно. Бери, пускай аккуратно. Ой. Нет, мама. Ой. Ау. Ну пускай сгладки машинку, Саша.
Бери красную вот эту. Где красная машинка еще есть? Куда? Бери красную машинку и пускай с горки оттуда. На парковку давай. По одной. Папа, видел? По одной пускай. Ой, папа, Да. Дуня, не убила. Биби. Мама. Папа, там. Папа, где пульт? А где папа? Вот он. Вот. Ванди был вот дома, Ванди. Папа, а где Бу? Машинка. Синяя? Синяя. Блу? Бу. Да. Ау. Или Нави? Это Бу? Да. Это Ред. Ред? Да. Красная, да, машинка? Ред. Вот. Ой. Вот это. Ой. Биби. Где папа? А где?